Я снова на этом месте. И так еще сегодня, и еще плюс 3 дня будет. Буду смотреть этот пейзаж. Ну, те, кто еще не знает, я просто хожу на прогревание, лечу свой локоть. Видите, какая длинная улица, она идет аж до самого не хочу. Я когда показывал вам Террикон, вот, она аж до самого Террикона идет. Ветер ужасный, сегодня прям ураган с горячим ветром. Видите, как тополя шатаются. Ага. Вот так я сегодня выгляжу. Ветер, блин, мои волосики разгоняет. В одной и той же футболке каждый день, другой нет. Извините. Отшагал в этой футболке все лето. Обычно дома сидел, никуда не ходил, если не считать Чурова. И продолжаю ждать автобус. Вот вроде, знаете, ветер горячий, но такой ураган раздражает. Пыль вот это летает. Всяко разное. Я вчера говорил, что начну писать 11 главу. Я не соврал. Я написал половину, но не осилил. Что-то у меня уже башка не смог, в общем. Не получилось. Это надо мной акация. Любуйтесь, деточки. Да. Папа дома стены равняет. Продолжает. Повыносил всю мебель с кухни. А с меня, чтоб я когда ехал назад, купил хлеба. Да? Вот такой вот прикол. Сегодня какие-то проблемы с этим, с интернетом. Не знаю, может от ветра у нас постоянно какие-то проблемы. У нас недалеко от дома стоит такой электрический щиток. То у него кто-то камнем запустит, то еще что-то случится. Поэтому не знаю, включится ли сегодня. Будем посмотреть. Мало того, что отключили интернет, теперь и свет отключили. Вот папа делает. Понятно. По чуть-чуть, понемножку. Ой, реально. Сколько же много занимает в моей жизни интернет. Я понимаю, что даже если свет включат, не факт, что будет даже интернет. Ужас. Прям очень мне плохо. От скуки. Приехали электрики. Сейчас что-то будут делать с этим столбом тысячелетним. Я уже говорил, его поставили, еще я не родился. Видите, что-то там ковыряется.
Блин, как ему вот это не страшно на такой высоте? Давайте попробуем приблизить. Боже, вот это еще надо там что-то соображать, что-то понимать. Ужас. Блин, какой мужчина молодец. Гляньте, и так, и туда, и сюда. Все порешает, гляньте, на такой высоте. Без страха, без сомнения. Такой, все, 5 минут, и сейчас все будет сделано. Что отрезает, наверное, заменяет. Интересно, интересно, конечно. И небо такое серое какое-то, да? Все, ребят. Короче, электрики уехали, что я вам показывал, и у нас включился свет, включился интернет. Все, можно выдохнуть. Закрываю шторы. Боже, какой кайф. Я не ожидал, что я буду прям так радоваться. Ну, прям так радоваться, что я не мог ни писать. Мог только, вот, только есть, ребята. Ради такого я мог только обжираться и все. И читать книгу. Никак не могу дочитать «Маленькие женщины». Смотрите, сколько у нас яблок нападало. Бимчик спит. Скоро будем его кормить. Видите, выгребает ямы. Все в пылюке. До этого тут такого не было. Да, Бимчик, ты уже тут устал? Надоело тебе тут уже сидеть? Я папу просил. Не знаю. О, батарея села. Может, папа, конечно, и прав, что лучше его оставить так и не трогать. Ну, хрен знает. Просто жалко собаку. У нас была тоже одна собачка всю жизнь. Вот как вот здесь, видите, тут ничего нет, ну асфальт. И вот там, где асфальт заканчивается, тут была такая высокая сетка с дверью. И ты вот, получается, сюда заходил, кормил собаку, Шерьку нашу. Ну и все, и вот так она не выходила отсюда. Ох, грустно. Надо ли вообще этих собак заводить? Чтобы они так на цепи сидели. У нас как-то была одноклассница, пришла к нам, не знаю, в 10 классе, наверное, с другой школы. Она жила прям возле школы, там у нас такие многоэтажки. И как-то я помню, утром иду, а она только собаку свою заводит. Перед школой ее сразу выгуливала. И когда возвращалась со школы, тоже выгуливала. У них была такая бойцовская собака. Ну, жили на квартире, как вы уже поняли. Ох. Да.